Добрый день, уважаемые гости и постоянные зрители канала Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье. Все ближе зима, и все чаще возникают вопросы, связанные с отоплением загородных домов. Ассортимент торговой марки Везувий очень широк и представляет множество отопительных печей и печей-каминов. Но мы не забываем и о просьбах наших покупателей. И сегодня я представлю вам новую печь-камин производства нашей компании. Сейчас самое время поставить лайк и подписаться на наш канал, если вы еще не сделали этого раньше. А я же начинаю свой рассказ о новинке от Везувия. Новая стальная печь-камин под артикулом ПК-05 имеет собственное название – «Призматик». Это название печь получила по конструкции двери, которая имеет профиль призмы и оборудована 3 стеклами для улучшения обзора и контроля за горением дров в печи. Основной материал, который был использован в конструкции печи – сталь марки 09G2S. Наиболее термонагруженные участки выполнены из нержавеющей стали марки IC430. Номинальная мощность печи – 12 кВт. Это позволяет отапливать помещение объемом до 200 кубических метров. Печь работает на дровах и рассчитана на пристенное размещение. Высота печи 1035 мм, ширина печи 634 мм, глубина 515 мм. Общий вес печи 149 кг. Топка камина размерами 410 на 480 мм и высотой 340 мм, футирована шамотным кирпичом. Детали из шамота защищают боковые стенки и дно топки от тепловой нагрузки. Во время топки шамот накапливает большое количество тепла, которое постепенно отдает в окружающее пространство. Это позволяет печи-камину дольше оставаться теплым и поддерживать вокруг комфортную температуру. Топка в горизонтальной проекции имеет форму призмы, что позволяет размещать дрова как вдоль, так и поперек топочного пространства. На дне топочной камеры размещается чугунный колосник, через который в топку попадает воздух для горения. Низ топки спереди ограничен пластиной для предотвращения выпадения дров и раскаленных углей из топочного пространства вперед. В верхней части топочной камеры размещен пламегаситель из нержавеющей стали марки IC430. Эта пластина изменяет направление дымовых газов и повышает эффективность сгорания дров в топке. Это первый элемент, направленный на повышение КПД печи-камина ПК-05 Призматик. Второй элемент, увеличивающий эффективность сгорания топлива, расположен на задней стенке топочной камеры. Это канал для подачи воздуха на вторичный дожик. П-образный профиль из нержавеющей стали проходит из-под дувала в верхнюю часть топки. Воздух выходит прямо в пламегаситель через вот эти отверстия. В верхней части топки перегретые дымовые газы за счет дополнительного притока воздуха сгорают с максимальной эффективностью. Между крышей топки и верхней панелью печи ПК-05 есть свободное пространство. Оно служит для усиления конвекционных свойств печи и при этом снижает степень нагрева панели. Вторая модель ПК-05 Призматик оснащается крышкой и чугунной плитой. Плита рассчитана на разогрев или приготовление пищи. Остальная крышка выполняет роль горизонтального конвектора и предотвращает прямой контакт с разогретым чугуном. Снаружи печь отделана керамической плиткой. Для ускорения движения воздуха и прогрева помещения между облицовкой и корпусом печи устроены щелевидные конвекционные каналы. Кроме отделки керамикой, в линейке ПК-05 представлены печи с отделкой плитами натурального камня, талькохлорита и пироксенита Элит. Дверь печи-камина ПК-05 Призматик сделана из стали и имеет интересную форму. Кроме основного остекления большой площади, на двери присутствуют дополнительные боковые стекла из термостойкой керамики. 3 стекла установлены в стальную рамку и обеспечивают повышенную обзорность топочного пространства. Стекло Schott Robox изготовлено из керамического сплава, выдерживает постоянный нагрев до 650 градусов. Дверь оснащена верхней и нижней системами подачи воздуха. Через нижнее отверстие воздух подается в поддувальное пространство и обеспечивает горение дров. Заслонка позволяет регулировать количество подаваемого воздуха и силу горения. Верхняя система подачи воздуха отсекает дымовые газы от стекла и предупреждает засаживание стекла во время топки. Отверстия также закрываются подвижной заслонкой. Патрубок дымохода диаметром 150 мм. В печи 05 Призматик с плитой выход дымохода устанавливается на заднюю стенку. В печи-камине ПК-05 возможна универсальная установка патрубка дымохода. Он может быть смонтирован как сверху, так и сзади, в зависимости от дизайна помещения и типа установки дымохода. Печь-камин высокой мощности с оригинальным дизайном и отличными тепловыми возможностями хорошо подойдет для обогрева загородного дома или усадьбы. Внешний вид печи ПК-05 Призматик не оставит равнодушными ваших гостей и близких. Поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал и будьте в курсе всех новостей компании Везувий. Канал Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье желает всем горячих печей, теплого дома
И до новых встреч в эфире!